В эфирной студии у нас очаровательная Мадина Акназарова, популярная наша исполнительница таджикской. Доброе утро, Мадина. Доброе утро. Доброе утро, страна. На самом деле доброе? Конечно. Часто просыпаешься в хорошем настроении или приходится настраиваться потом? Если я просыпаюсь рано, то настроение хорошее и хочется активного дня такого, много работы. А если я просыпаюсь то поздно, то все такая ленивая, вялая, ну, как у всех, в принципе. Мадин, для того, чтобы наши слушатели получше тебя узнали, мы предлагаем для начала провести небольшой блиц. Это серия вопросов, где ты выбираешь просто один из двух вариантов ответов. А дальше мы уже обсуждаем, что все это значит. Договорились? Тогда микрофон поближе. С ним ты работаешь часто, тебе не привыкать. С таким... Да, с таким нет? Ну, бывает, но не так часто. А в студии? В студии, ну, микрофон немножечко по-другому расположен, но, в принципе, похоже все. Ну что ж, тогда поехали. Большая компания или возможность уединения? Большая компания. Книги или кино? Кино. Музыка грустная или веселая? Грустная. Сова или жаворонок? Жаворонок. Однозначно, да, мы уже выяснили. Фастфуд или домашняя еда? Фастфуд. Так, сейчас кому-то это не понравится. Мама. Что для вас музыка? Удовольствие или деньги? Удовольствие. Ну, задумалась. Спортзал или пассивный отдых? Пассивный отдых. Живая музыка или нет? Живая. Отлично. Конечно, живая. Ну, что у нас очень редко. Ой. Сейчас шутка-минутка такая. Шутка-минутка будет продолжаться на протяжении целого часа у нас сегодня, потому что в гостях Мадина Акназарова. Баха, возвращайся к нам. Сейчас мы выходили в прямой эфир в Фейсбуке. Это такая была заманушечка, шутка-минутка. Шутка-минутка. С Мадиной Акназаровой. Ну а сейчас будем проходиться по всем вот этим вот моментам, которые ты уже нам обозначила. Ну все, Мадин, ты допрыгалась. Опасно. Не допрыгалась, допелась, дотанцевалась. Итак, большая компания или возможность уединения, ты выбрала первый вариант, то есть ты любишь шумные вечеринки, а когда остаешься одна, нет, не нравится такое состояние? Нравится, потому что я практически, часто остаюсь одна. Почему? Потому что я люблю уединиться в своей комнате, закрыть дверь на себя и слушать музыку. Вот мама даже подтвердит, это очень часто бывает. По вечерам я прихожу, одеваю свои наушники и сижу сам по себе. Ну и я не отказываюсь от больших вечеринок. Можно вопрос, что звучит в этот момент в наушниках? Свои песни или что-то другое? Нет, это, наверное, зарубежные песни. А какие группы, может быть, или исполнители, вот, которых ты чаще всего И Зафар слушаешь? Абдуалимов заплакал в этот момент. Почему зарубежные? Это не я. Нет, ладно, Зафар, Мино заплакал. Мино. Ладно, не будем ее трогать сейчас. Так, по вечерам я очень люблю слушать Билли Айлиш. Я обожаю ее творчество. Это такая молоденькая девочка, покорила сердца миллионов людей, им также мое сердце. Поэтому я прям тащусь от этой песни. А если мы говорим о все-таки компании, это близкие друзья или, в принципе, любые знакомые или даже незнакомые люди, с которыми есть возможность навести связи? В приоритете что? Наверное... так как у меня такая работа, я очень часто знакомлюсь с людьми, очень часто, иногда даже не запоминаю лица. Наверное, все-таки большие компании, незнакомых, знакомых. Прям с детства такое нравилось? Или в детстве было... мне было интересно, каждый человек имеет свой характер, свой подход, и интересно общаться, А помнишь первое выступление публичное свое? Да, это было в Москве, на Лужниках. Чего? Первое. Начала с малого. Да, если честно, это, именно мое сольное выступление. Сольное выступление в Лужниках? Не сольный Все концерт, когда я пропустил, все. вышла первый раз на Я люди поехал своем. отсюда. В Лужники. Все возможно, если захотите. Когда это было, Мадин? Это было в 2000, если я не ошибаюсь, в 2016 году. А, это не тот ли концерт, когда приехали группа «Шамс», когда приехал Далер Назаров? Вот этот концерт. А вот Мадину ты упустил. Вот как тебе не стыдно? Не-не-не, Я единственная девочка там была, да еще и самая Нет, молоденькая. кстати, не единственная, учитывая, что наш гитарист нас в тот момент бросил и поехал с другой группой. Ты была не одна девочка. Жестоко.
Давайте от жестокости к сфере фильмов перейдем, потому что ты выбрала именно кино, а не книги. Почему? На книге времени нет? Или просто не нравится глазами честно, бегать по буквам? Я очень люблю читать книги, просто проблема в том, что я засыпаю очень быстро. Под книги. Да, то есть, когда я читаю, почему-то меня сразу тянет на сон, и я вот могу почитать страницы 20, 25 и заснуть сразу. А фильм это все-таки как бы это более доступный такой вариант, как бы ты все уже видишь, всю эту картинку, тебе и представлять ничего не надо, ну, как и у всех. А жанры какого какие, жанра, да? Спасибо, Дарья. Да не за что. Роман, наверное. То есть такие про любовь, Да, какую-нибудь ну, драма, конечно, мелодрама, да. ну, Мне как только обычно. 21 год, и я Как люблю обычно такое. девочки Да. любят. Ну, а ужастики там Ужастики? распилили, закололи, Нет, я отравили. трусишка, потом я по ночам не сплю. Мне кажется, я смотрю в одну точку, где открытая дверь, и мне кажется, что туда сейчас кто-то выбежит. И... А там мама! Дина! Да. Так, у нас есть телефонный звонок, мы сейчас узнаем, что хотят. Здравствуйте. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Как вас зовут? Меня зовут Вика. Так. Вы нам звоните по поводу... Алло. Да-да-да, мы вас слушаем, но только очень плохо. Самая заветная мечта нашей сегодняшней гости Мадины. А, вы хотите узнать, о чем мечтает наша гостья? Да. А хорошо, вот если она ответит, вы потом исполните эту мечту? Ну, вряд ли. Хорошо. Если она актуальна, конечно, восьмую. Спасибо большое. Итак, Спасибо за вопрос. о сокровенном сейчас поговорим. Ну, как говорится, мечтать я люблю. Все любят мечтать. Это где-то И мечта говорится. не одна, да. Ну, в первую очередь, конечно, как любая девушка, я мечтаю об семье крепкой, дружной, о детях, о прекрасном заботливом муже. А если прекрасный заботливый муж скажет: нет, все, ты больше не поешь, ты только мое достояние, и пей только колыбельные деткам, ну, и мне на ушко по утрам. Ну, если я буду счастлива с этим человеком, и он меня будет, может быть, в другом плане поддерживать, или почему бы и нет. Нет, Если подожди. будут конкретные причины, то есть самая главная причина, почему нет, понимаете, не просто так, нет, ты не должна, я не хочу. То есть, Ревность. причины, да. У тебя будет слишком много поклонников, а у меня будет слишком много конкурентов. Нет, ну вот смотри, у тебя получается достаточно насыщенный график, да? Вот как вот ты планируешь вообще с таким графиком найти кого-то, чтобы выйти замуж? Ну, вот это вот очень тяжелый, точнее, интересный вопрос, потому что, как таково, я не любительница знакомиться через соцсети. Я это считаю, что это вообще бред полный. Вот это, привет, давай знакомиться, давай, или что. Я люблю более такое живое, какое-то там, как бы, любовь с первого взгляда. Я все-таки верю в это. И вот, ну да, с графиком немножечко и этот... Не получается. Да. Ну и плюс я очень редко выхожу на люди. Почему? Потому что я больше предпочитаю сидеть дома, в кругу семьи. Если куда-то выхожу, тоже только в кругу семьи, и там как бы не познакомиться уже никак. Часто узнают на улицах? А когда я выхожу вот так вот, Да. вот так вот, в спортивном, без косметики, то не часто. А, Да. то есть, если накрасишься или вот после Да. концерта выходишь, Да, то да, сразу... Да, сразу уже. Мадина Акназарова. А так очень так приглядываться, думать, блин, она, Тебе нужно говорить, не-не-не, не она. Это не я, ошиблись. я не Да, она. очень часто бывает такое, вот, кто-нибудь вот прям прицепится и ходит за тобой, бахшиш, нет, я не я похожа на нее просто, и все. Я бы сама на нее посмотрела, Да, я бы но сама не на- получается. где? А помнишь, Мадин, с чего началась вот эта вот узнаваемость? То есть вот первый раз, когда тебя где-то остановили, сказали: Мадина, это вы? Это было, когда мне было еще 16 лет. Я пела там какие-то песни, какие-то каверы снимала в Инстаграме. Там, ну, было такое, можно сказать, уже с такого возраста, 16 лет, да, если не ошибаюсь, я не помню уже. А так, просто, понимаете, это так, как сказать, такой... Это произошло очень быстро. В плане, я даже Я не проснулась, успела меня так знает весь сделать, мир. да. То есть это все пошло, когда я исполнила песню «Айор-Йор», я ее исполнила на Истихлолиате, на Дне независимости, и все. И пошла такая волна.
у меня сразу тут То есть же. этот хит, он прям просто взорвал Да. наше население. Мгм. Это как «Медуза», «Мы друзья», и все, ты утром просыпаешься такая. Состояние медузы. Нет, состояние Мадины Акназаровой, потому что вот эта веселушка, хохотушка сегодня у нас в гостях утреннего камбэк-шоу. Очень часто же какие-то выступления, концерты, мероприятия, они проходят вечером, достаточно поздно. Как ты после этого еще рано просыпаешься, бодра и весела? Ну, я стараюсь, как сказать вам, на слишком поздние мероприятия я не хожу, если честно. Это максимум до 10 до 11, так что я успеваю прийти домой, Посмотреть «Спокойной ночи, принять малыши». душ, да, спокойной ночи, малыши, выспаться и утром проснуться бодрой и вру я. Вру я. Мама такая, что ты врешь, тут сидишь. Нет, просто дело в том, что я не просыпаюсь каждый день рано утром. Но мне вообще это не проблема проснуться в часов 5, в 6. То есть. Мы можем попросить маму выйти. И тогда ты можешь врать дальше. Я шучу. Она всем серьезно. Закрой глаза, уши, мама. Так, все, ладно, с совами, жаворонками разобрались. Был вопрос, фастфуд или домашняя еда, и здесь опять мама рядом. Нет, мама уже точно подтвердит то, что я любительница фастфуда, к сожалению. Сейчас она будет меня ругать, просто нет возможности. Дело в том, что я баловалась фастфудом еще с детства. То есть я была пышечкой такой, килограмм 70, наверное. Столько такой. Для меня было не проблема пойти, да, после школы одной, так сесть в Макдональдс, заказать себе гамбургер, Биг Мак, и все это съесть. Потом я приходила домой, мама там борщ приготовит. Покушай. Мам, я не голодная. Почему? Ну, не хочу кушать, аппетита нет. Аппетита Она нет ведь сегодня. знает, что у меня вот тут кетчуп вот здесь вот размазан. Я была в По белой Макдональдсе. Да. Так, ты жила в России. Ты там училась. То есть, я так понимаю, ты жила там с семьей, но потом в какой-то Да. момент вы приняли решение Переехали. вернуться сюда. С Да. чем было связано это решение? Мы устали просто, если честно. Я не буду жаловаться, что у нас там жизнь плохая была. Мы жили очень хорошо, нормально, все в достатке было. Просто каждое лето мы приезжали на родину, и когда улетали, очень долго отходили от этого. То есть вот, тянуло на родину все-таки как-никак. У меня была депрессия 1 сентября, страшно, лицом в подушку, мама, хочу обратно. И мы решили просто, все, мы переезжаем. Плюс у нас бабушка с дедушкой одни здесь. Мы думали, мы к своим старикам пойдем. Домой. Здесь Да. теплее, здесь хорошо. Очень хорошо. Зато видите, как все сложилось-то удачно. Да. Ни о чем не жалеешь. Да, ни о чем. И самое главное, имеешь возможность заниматься любимым делом, заниматься музыкой. И вот вопрос был, что музыка в первую очередь, удовольствие или деньги. Ты выбрала первый вариант, поэтому теперь мы можем во всеуслышание сказать, если вам нужна услуга исполнителя, ради бога, все бесплатно. Деньги Мадина не Просто вы сказали, что есть тут два варианта, но я как бы для приличия выбрала такой, чтобы люди не говорили. Не, на самом деле пошутила. очень хорошо совмещать полезное с приятным, когда любимое дело приносит тебе еще такой доход, это вообще мечта. Есть, кстати, у нас вопрос в Вайбере. Да, вы на свадьбах участвуете, если вас приглашают? В качестве гостя, вот поясните, В пожалуйста. качестве невесты. Да-да-да, вот так вот можно, да, я согласна. Можно все варианты посмотреть. Да-да-да. Али, вы только что слышали, Мадина Акназарова готова выйти за вас замуж. Это была программа «Давай И поженимся». туда, и жена подала на развод. Точнее, нет, она просто не вышла замуж за него. Так, ну это уже программа Малахова пошла. Давайте все-таки вернемся к музыке. Из того, что есть уже в твоей копилочке, чем больше всего гордишься? Каким именно треком? Есть же, наверное, любимый. Любимый. Мы потом тоже это вырежем, так, любимый, а потом добавим «ищу тебя». Ищу тебя, да, отлично было бы. Но это прямой эфир, к сожалению. У нас архив пишется. Мы подкасты делаем. Да, и снимается все заодно. Мама, уходим. Это подстава. Я шучу, конечно же. Я не скажу, я не буду выделять, как бы... Не, почему? У меня есть любимая песня, называется «Тубуди». Это лирическая песня, мне ее написал один композитор, он живет в Бадахшане. Песня очень красивая, она прям такая вот душераздирающая, Раздирающая, да. раздирающая, да.
И вот, ну вы, наверное, не слышали ее. Почему? Послушайте, она очень классная. Ну вот смотри, песня «Йор-Йор», которая принесла тебе, ну, достаточно такую серьезную большую славу, которая в одно время прям звучала чуть ли не с каждого утюга. Да. То есть вот этой песней ты не гордишься или просто она тебе надоела? Я... Это тоже... Да, кстати. Чуть-чуть Ну устала, да? вот представьте, ты поешь ее на протяжении 2 лет, каждый день, 3 раза в день. Я обожаю эту песню, конечно, это прям моя счастливая песня такая. Но дело в том, что я больше предпочитаю лирику. У нас, слава богу, в стране все хорошо. Народ любит веселиться, танцевать, танцевальные песни. Но нет противовеса. Да. Ну, моя душа прям просит лирику. Я люблю лирическую Подо что-то музыку. погрустить, Да. поплакать. Ну, именно не погрустить, просто я вот люблю. Вот ближе к моему сердцу лирика. А нет вот такого ощущения, вот ты выходишь на сцену, ты поешь свои песни, классные, лиричные, но в какой-то момент ты думаешь, так, вот сейчас было бы классно, если бы у меня был бы какой-то зажигательный трек, прям вот такой танцевальный, а потом приходишь и пишешь что-нибудь подобное, или просто эти мысли гонишь прочь? Наверное, я просто сижу, слушаю других своих коллег, может, мне понравится какая-то тема хорошая, я подумаю, может, мне что-то сделать тоже такое. Ну, я не скрываю того, что я учусь, потому что у них чему-то, может быть, потому что я еще молодая, я не так долго нахожусь в этой сфере, и поэтому тут нет ничего постыдного сказать, что я могу взять пример с кого-то. Вот, да. Так что это вот. А вот из наших местных звезд, кого бы ты выделила, на кого ты ориентируешься, может быть, либо кто тебе близок по духу в плане исполнения? Я не имею в виду сейчас мэтров, как, скажем, Далер Назаров, а вот, может, из современных. Ну, я как бы стараюсь не ориентироваться ни на кого, потому что я пытаюсь найти именно свое, но есть определенные люди, которых я слушаю, и мне нравится их музыка. Это Нигина Мунхула, в первую очередь. Я везде это говорю, потому что у меня такие песни красивые, прям, ну вот, я под них кайфую. А твоя подруга Худжаста? Да, ушла. конечно, это дальше уже. На Худжаста втором. это бесспорно, я обожаю ее голос, это такая девушка уникальная, прям она и так же, как и я, мы вместе заканчивали академическое отделение, она прекрасно поет оперу и прекрасно же справляется с национальными песнями, да. И Ты тоже оперный класс у тебя был? Да, я заканчивала академическое А почему не эстрадный? Вот изначально, когда ты поступала, ты же наверняка понимала, что ты в дальнейшем хочешь связать свою жизнь с музыкой, но эстрадной. Почему ты поступала на вокал именно оперный? Дело в том, что в основном это была инициатива моего дедушки, потому что он видел во мне этот талант, и он меня просил, чтобы я поступила именно в колледж музыкальный. И когда я проходила, можно сказать, кастинг такой небольшой, мне сразу сказали, что эта девушка должна пойти на академическое отделение. Заставили? Нет, не то, что заставили, мне это нравилось. Была рекомендация. Да, потому что они дали мне очень такую хорошую музыкальную грамоту, как сказать, постановку голоса правильную, поэтому вот. Но, к сожалению, в жизни она мне не пригодилась. Ну, кто знает. Кто знает. Все еще впереди. Все еще впереди. Знаете, жизнь такая интересная штука. Завтра можешь ты оказаться в Милане. Такая, да. О, да. Давай, выпендривайся. Где ты там еще хочешь куда-то съездить, куда-то что-то можете позволить? Это всего лишь Это не мечта. выпендрешь, да, это просто озвучивание Твои желаний. планы на Я шучу, Нет, конечно ну же. смотри, чем чаще ты все это проговариваешь вслух, тем больше ты, по-моему, все это примагничиваешь. Так Да, что обязательно сейчас такой великий магнит мы Слушай, я обнаружим. тоже очень давно хочу поехать в Европу, но однако же максимум, куда я выбрался, это Худжанта и Ташкент. Не совсем Европа, да. Ты сольная исполнительница, ты начинала сама все. У тебя нет ни продюсера, ну, может быть, сейчас уже есть, но на тот момент, наверное, и не было. Не было никакого лейбла. Вот как сделать песню хитом? Вот ты записала песню, она нравится многим, но чтобы она стала мега популярной, что для этого нужно Вы сделать? знаете, я вам скажу одну вещь, что сейчас будущее за интернетом. Понимаете, да? Да-да-да. То есть телевидение все это уже не помогает. Про радио молчим. Да, не, я ничего не говорю. Радио классно, все, шикарно, все слушают, да. Дело в том, что так получилось, что все мы знаем прекрасно про соцсеть Инстаграм. Когда я записала песню «Айор-Йор», я ее не выводила, точнее, как сказать, я никуда не добавляла, можно сказать. Эта песня была у меня. Не было компьютере, промоушена такого, да. Я первый раз исполнила ее на свадьбе своей сестры. Это был просто мой подарок. Вот у меня был талант, у меня был голос, я спела, хотела сделать подарок и просто добавила кусочек со свадьбы
к себе в Инстаграм. У меня была уже аудитория, как я говорила в начале, что я делала какие-то каверы, снимала. У меня была своя аудитория, маленькая, но была. И все, это видео поползло туда, сюда, стали добавлять. О, что это за песня? Как? Что? Туда. А потом на меня вышло министерство с этой песней. То есть вот мы слышали, что у вас такая песня, принесите ее нам, мы послушаем, мы одобрим, мы вас выпустим. То есть все серьезно. Из-за маленького фрагмента в Инстаграме, который был записан на свадьбе. Да. Ну, даже как интересно. Вот видишь, не там ты распространяешь, ходишь по улицам, там напиваешь, ждешь успеха. Вообще просто... На самом деле, это правда, то, что будущее за интернетом. Сейчас, мне кажется, это легче дается попасть в шоу-биз, чем тогда. То сейчас на телевидении ты не особо попадешь. А есть еще вариант, что будущее за этикеткой, то есть за картинкой. Многие вкладывают больше не таланта музыкального, а наведение какого-то внешнего вот этого лоска. Кто-то пытается казаться фриком, кто-то пытается казаться очень красивым там на сцене, либо в Инстаграме, неважно. Как вот ты к этому относишься? Это нужно, не обязательно или прям в доминанте? Я не хочу никого осуждать, потому что у каждого свой путь, как говорится. Просто я больше старалась завоевать сердца людей своим голосом, своим талантом, не оболочкой, не вот этими кукольным образом на сцене. То есть я начинала вообще с того, можно сказать, что у меня даже не было возможности пойти в салон и сделать себе прекрасный образ. Честно я скажу. Мама косички заплетала? У меня мама вообще молодец, она мастер на все руки. Она и прически красивые делает, и платье красиво подберет. Я начинала вот так вот. То есть у меня не было вот этого красивого образа. Ой, какая кукла вот такая вышла. Нет, а сейчас, когда позволяет возможность сходить в салон, допустим, сейчас пользуешься этими благами? Ну да. Бывает. Я ж девочка, да? Просто иногда становится лень самой собирать, и ты лучше пойдешь, конечно, в салоне, сядешь, так удобно, тебя все соберут, и ты пойдешь. Вопрос, как вас можно пригласить выступить на свадьбе? Видимо, ответы потом за эфиром будут. Да, за эфиром. Наблюдайте за моей страницей в Инстаграме. Все вопросы и все ответы там. Пишите в директ. Кстати, часто отвечаешь, когда люди пишут Нет, напрямую? Вообще нет. Почему? Дело в том, что очень часто люди мне пишут под комментариями: ты такая высокомерная, ты не отвечаешь, ты зазвездилась. На самом деле нет, просто очень много сообщений, конечно, я безумно всем благодарна за такое, как бы, внимание. Да, за такое внимание, очень много, как бы сказать, таких хвалебных сообщений. Я не люблю вот это вот все. Особенно, когда я в Инстаграме делал вопросник, все вы знаете, да, конечно, что это такое. И вот все пишут: Мадина, такая сякая. Мне это немножечко смущает, да. Ну, вернемся к тому, я всегда ухожу далеко от темы, это у меня любимое дело. Нет, я не отвечаю, потому что... Замучаешься всем отвечать, наверное, потому что слишком много сообщений приходит. Да. Ну вот у нас СММщик даже зашел сейчас и высказал свое даже почему вы нам не отвечаете? В основном просто пишет мужской пол, и поэтому девушки, если пишут, есть какие-то интересные сообщения, предложения, я, конечно же, отвечаю. Но я больше стараюсь по работе отвечать. Но сообщения читаешь все. Выражаю общую благодарность в своих постах. Спасибо вам огромное за ваши отзывы, спасибо вам за вашу теплоту, за вашу любовь и так далее. Есть сообщение в Вайбере. Наврузмо из Хорога спрашивает, есть ли у Мадины Акназаровой парень? Нет. Наврузмо, готовьтесь, возможно, это именно вы. Звездный час, да? Мое сердце свободно. Мое сердце свободно. Музыка постоянно с Мадиной. Слушай, а как ты относишься вот к тем песням, к новому продукту, который, например, предлагает тот же самый канал ТНТ, проект песни? То есть у них музыка, как они это называют, да, в новом ключе. Новый шоу-бизнес они это называют. Да, можно и так. Как ты тяготеешь к такой музыке? Да, мне нравится. Наверное, если бы мне было лет, наверное, 30-35, я бы, наверное, сказала, что это полная чепуха, потому что сейчас в песнях нет никакого смысла. Мы еще держимся за этот смысл, потому что благодаря нашим старым забытым песням, которые мы перепеваем... Смешно сейчас скажет, воровка. Но это правда. Мы перепеваем очень часто старые забытые песни. Кавер-исполнители, это нормально. Да, это Перебьют.
Да, можно Нет, и мы так. просто... Песня, на самом деле, у нас очень богатая, красивая музыка, и наша нынешняя молодежь, она не знает, она не помнит и не в курсе вообще, и мы пытаемся донести. Бабулька Да такая нет, сидит, да. наша нынешняя Да. молодежь. Ну, это правда, на самом деле. Если покопаться в архивах, там такая красота вообще просто. Но сейчас вот в этой музыке нету смысла. Ну, вот элементарно. Вот что такое? Вот о чем я пою, Да, вот о чем я пою. Но ведь она качает. Но она качает, вот. Поэтому я говорю, если бы мне было 30-35, я бы, наверное, придиралась к этому. Но так как мне 21, и я сижу вот так танцую. И моя мама говорит, да как можно это слушать? Вот. Вот. Говорит, да вообще тут смысла нет. А потом такая, у Светкой Соколовой день рождения. И сегодня 30. Вот эта песня. Я такая, ой, господи. Ну что ж, о вкусах не спорят. Ну, вот смотри, мы на один еще вопрос не ответили, который был кратенько так затронут до этого. С кем бы ты хотела спеть дуэтом, ну вот из практически недостижимого? То есть я не говорю про звезд нашей таджикской эстрады. Сэмми Уайнхаус. Но это прям вообще недостижимо, да. Физически. Знаете, я обожаю Риану. Я ее обожаю, это мой идеал. То есть вот понял, да, Бах? Она Это недостижимое, да. Билли Айлиш слушает постоянно по вечерам, Да, но я ее обожаю, честно, потому что она, ну вот прям убили, у нее прекрасная музыка, голос, это такая замечательная девочка, но Риана это мой идеал в плане того, что... Почему? Потому что она такая разная. Я считаю, что публичный человек должен быть разным, то есть, чтобы было интересно за ним наблюдать, то есть, если ты постоянно такая одинаковая, ты становишься, как, ну, наскучила мы в уже какой-то знаем, да. момент. Она разная, она делает, вот сейчас, как бы у нее перерыв такой, она на год пропала, никакой музыки, никаких хитов. Но недавно я узнала, что она готовит какой-то такой мощный альбом. Бомбанет скоро. Да, так что вообще я очень жду, сижу, в общем. Да. А вот смотри, ты говорила о том, что надо просто очень сильно чего-то желать и хотеть. Давай вот сейчас прям Мне кажется, прилюдно сколько не захотеть, не помечтаем, в каком году мы услышим дуэт твой с Рианой. Мы просто вот пальцем в небо. Если бы я решала, хоть завтра. Ну, вот так Хоть вот. завтра. Абстрактно, образно хотя бы Ну, чуть-чуть. я попытаюсь попасть на ее концерт в вип-зону, и, может быть, я протяну ей руку, она меня поднимет на сцену, и я спою с ней на одной сцене ее хит. Поклянись. Мама, Нет, я обещаю, но... Ну, мы желаем тебе, чтобы именно так и произошло. Видимо, наша слушательница прослушала этот момент, но опять же есть вопрос. Доброе утро, Мадина, назовите, пожалуйста, самую любимую песню из вашего репертуара. Тубуди, я уже сказала. Да, видимо, просто прослушали. Авсарон, это чья песня? Авсарон? Да. Google в помощь. Не помню, если честно, вот убейте меня. Почему? Потому что, когда я записываю песни, все текста находятся у меня в телефоне. И я с телефона пою, и, к сожалению, не всегда, вот я прям скажу правду, не Ну и всегда вот знаю автора песни. И такой вот комплиментик, супер голос. Спасибо. Это Очень Бехрус приятно. написал. Сейчас Не-не-не, запишет, можно не почитать? наш. Бабла. Не наш Бехрус, другой. Мадин, спасибо тебе большое за то, Вам что спасибо. выкроила время и ответила нам, наконец. Спасибо. Тебе успехов, исполнения всех желаний, сохраняй в себе вот в эту искренность. Это озорство, может быть, оно немножечко такое детское, но в этом есть своя Не привлекательность. моги пишут, взрослей давай. Нет, не надо. Наоборот, Это- вот в этом есть оставайся определенный такой шарм. же, чтобы лет через 20-30 ты была вот такой же живенькой, как будто у тебя там иголками куда-то. Мне понравилось сейчас, как Мадина на маму посмотрела, типа, поняла? Я говорю, я взрослей. Господи, когда ты вырастешь, говорит. Мадин, спасибо огромное, что пришла. Мы тебе желаем Спасибо творческих большое, что успехов, пригласила. больших площадок. Лужники — это только начало, дальше будет еще больше. Олимпийский. Олимпийские, да. Наверное. Да, мы надеемся, что все у тебя будет хорошо. Нет, не надеемся, мы в это верим. Спасибо большое. Спасибо огромное. И на этой Вам. ноте сенсационной мы с вами вынуждены со всеми прощаться, потому что утреннее камбэк-шоу подошло к концу. В гостях у нас сегодня была великолепная Мадина Акназарова, которая просто скрасила наше сегодняшнее утро. Мадина, есть что добавить? Смешно так. Все, спасибо большое. С вами была Мадина Акназарова. На протяжении 3 часов с удовольствием для вас работали Бах и Назирбаев и Дарья Христолюбова. Пока.